Ария. И сегодня я вам покажу мои соцсети. Ну что ж, не буду медлить на этом, а мы погнали! Ну, я есть в Одноклассниках уже. Вот мой профиль. Да, Дарья Сушко. Ну, тут я еще ни с кем не дружу. Ну, все же. Итак, вторая соцсеть. Вторая соцсеть — это ВК. Я только что зарегистрировалась, как вы видите. Ну вот. Это я зарегистрировалась, конечно. Только что. Так, ладно. Идем дальше. И да, еще я теперь есть в Телеграме. Ой. Ну вот, как-то так. Все эти ссылочки я оставлю в описании под видео. Так что пока-пока.